Есть понятие физической любви или это секс, это наше тело. Есть понятие ментальной любви, когда партнеры понимают друг друга практически без слов, являясь единым сосудом любви. И есть понятие духовной любви. Я предлагаю вам сделать небольшой тест, поиграть на вот это единство сообщающихся сосудов, на вашу ментальную любовь. Сядьте друг напротив друга и загадывайте какое-то слово, и на счет раз, два, три вместе отвечайте. Например, время года, мужское имя, женское имя, месяц, фрукт, страна и так далее. Поиграйте, посмотрите, насколько вы близки, насколько вы одинаково думаете. Это интересно.